Из предыдущих видео уже понятно, что у меня сейчас кластер из 3 нод. Все 3 ноды менеджер. Тут один воркер. Для демонстрации я изменю роль с менеджера на воркер. Получается, у меня будет 2 менеджера и один воркер. То есть VM4, VM8 менеджеры и VM9 будет у меня воркером. Также у меня есть сервис веб. Соответственно, у него 3 реплики. Получается у меня на каждой ноде по таске. И в этом видео я буду демонстрировать, что произойдет, если упала та или иная нода. Соответственно, для того, чтобы эмулировать выход из строя сервера, я буду просто выключать виртуалку, да, то есть делать power off. И что, собственно, будет происходить с нашим сервисом? Правильный ответ — ничего не будет происходить, он продолжит работать. Точнее, происходить кое-что будет, но вот что именно произойдет, что именно сделает Swarm за кулисами, мы сегодня об этом и поговорим. Так, давайте я продемонстрирую ранее мной сказанное в Docker Node.ls. И да, сейчас у меня вот VM4, VM8, VM9, о которых я говорил. И сейчас они все 3 менеджера. Мне VM9 нужно опустить до воркера. Лидером, кстати, у меня сейчас является VM8. Если вы не понимаете, о чем сейчас идет речь, советую посмотреть предыдущие мои ролики. И для того, чтобы сделать ноду воркером, я буду использовать команду docker node demote. И, собственно, имя ноды. То есть сейчас у ноды VM9 отобран роль менеджера. Давайте это проверим. Docker node ls. Да, здесь видим пустоту. Соответственно, теперь нода в качестве менеджера в кластере. Так, давайте проверим сервис. Docker сервис ls. Да, есть. Реплики 3 из 3. Соответственно, давайте посмотрим таски наши. SPS Web. Да, все правильно. 3 таска, о которых я говорю. Web1, Web2, Web3. И каждый таск лежит на своей ноде сейчас получается. Из предыдущих видео мы уже знаем, что воркер у нас запускает только контейнеры, да? А уже менеджер управляет, собственно, кластером. Теперь что мы будем делать дальше? Дальше мы сделаем так, чтобы воркер наш упал. То есть вот этот VM9, я его выключу, и получается он пропадет. То есть VM9 становится офлайн. Что происходит дальше? Swarm, естественно, это обнаружит, что нода упала. Также он обнаружит, что теперь не хватает одной реплики. То есть она же пропала вместе с хостом. Соответственно, реплика будет пересоздана. Возможно, она будет на VM8, возможно, на VM4, сейчас это не так важно. Главное, что количество реплик будет все так же 3. 3 из 3, как положено. Сервис продолжит работать. Ну, конечно, он бы и продолжил работать при 2 репликах, да. Но у нас должно быть, как мы знаем, реплики 3 из 3. Соответственно, Swarm об этом позаботится. Ну и давайте, собственно, теперь я выключу эту ноду. Так, ноду я выключу. Давайте сейчас проверю, что она пропала. Так, вот мы видим статус down. То есть воркер нода сейчас не работает. Давайте я снова выполню PS Web. И теперь я вижу, что task web2, который на VM9 в статусе shutdown. То есть на самом деле сейчас это требуемый, да, статус desired state. Это не фактически. Стоит на это обратить внимание. И у нас создался новый task web2 уже на другой ноде, на VM8. Ну, здесь у меня на VM4, но он создался на VM8. Как я уже сказал, это в принципе нам сейчас не важно. Важно то, что тасков осталось рабочих все также 3. Если я сейчас делаю сервис OS, да, я вижу 4 из 3 сейчас здесь. Почему так? Потому что все еще один таск должен быть в шатдаун. То есть у него сейчас это не фактическое состояние шатдаун, это требуемое состояние. То есть что произошло? Нода, вот эта воркер, упала. Соответственно, на момент ее падения здесь реплика было бы 2. Нам нужно же 3 из 3. Swarm подождал примерно там 10-15 секунд, чтобы нода вот эта ожила. За это время нода не ожила. Соответственно, количество реплик не подчинилось, все было также 2 из 3. И он понял, что ждать уже бесполезно, нужно создать реплику на одной из ноде, существующей сейчас работающей, то есть VM4,
либо же VM8. Он просто выбрал VM8 и создал здесь task web2, который раньше был на потерянной ноде. И, соответственно, здесь работающих уже 3 из 3, и также добавляется еще один, который должен быть выключен, когда нода появится. Поэтому здесь сейчас 4 из 3. И как вы думаете, что произойдет, когда вернется нода? Поставьте на паузу и чуть-чуть подумайте. На самом деле тут не все так просто. Возможно, некоторые из вас подумали, что сейчас нода VM9 вернется и контейнер окажется снова здесь. Но все совсем не так. Вот наша нода, допустим, вернулась, то есть она уже доступна и видна в кластере, да? Что происходит дальше? Дело в том, что Swarm не перенесет контейнер обратно. Он понятия не имеет, где должен жить контейнер. Его задача – это поддерживать количество реплик, то есть 3 из 3. Даже в такой ситуации, когда нода вернулась, у него сейчас уже 3 активных таска. Соответственно, условие выполнено 3 из 3. Но, как мы знаем, да, я говорил, там один еще Desired State Shutdown. Соответственно, таск, который был здесь до этого, точно так же Web2, он потушится. Он даже не стартанет, он сразу потушится. Ну, давайте, собственно, это я сейчас и продемонстрирую. Так, все, моя нода вернулась. Давайте сделаем снова Node.js. Так, она доступна. Давайте сделаем сервис OS. Вот, мы видим теперь 3 из 3, не 4 из 3. И, собственно, сделаем PS. Так, без watch. Вот та самая нода, которая была раньше на VM9. И desired state был shutdown. Соответственно, когда нода стартанула и вернулась в кластер, Swarm сказал, ты свой таск уже потерял. Он уже на другой ноде. Все, что сейчас от тебя требуется, это просто выключить этот контейнер. И, собственно, он выключился. То есть, еще раз повторюсь, Swarm не хранит привязку контейнеров к конкретным нодам. Его задача поддерживать нужное количество реплик. Когда реплик снова стало 3, задача решена. Перебалансировка здесь не нужна. Не нужно запускать старый контейнер на упавшей ноде, потому что сейчас их уже 3. 3 из 3. Все, Swarm здесь говорит, я умываю свои руки, я сделал все, что нужно. Хочешь исправить это, делай уже это сам. И, собственно, как это сделать? И тут несколько вариантов. Первое – это принудительное обновление, где Swarm сам перераспределит задачи заново. Второе – это вручную удалить лишний контейнер, и Swarm его пересоздаст. Допустим, ударить Web3, и он в 99% появится снова здесь. Ну, я же все-таки рекомендую сделать Docker Service Update. И давайте я, собственно, выполню эту команду. Так, давайте здесь я запущу Watch. А здесь я сделаю Update. Так как здесь нода тоже менеджер, я могу здесь выполнять команды для работы с контейнерами, сервисами и так далее. Update Force Web. Имя сервиса. Давайте посмотрим, что здесь происходит. Собственно, все работающие контейнеры были остановлены и был запущены новые экземпляры тасков, соответственно, контейнеров. И мы сделали это без даунтайма. Почему без даунтайма? Об этом я расскажу уже в следующем видео. Давайте я сделаю снова PS, но уже без watch. Так, что теперь я здесь вижу? На VM4 есть один таск, на VM9 есть один таск, на VM8 есть один таск. Соответственно, я вернулся к предыдущему состоянию перед тем, как я выключил ноду, соответственно, эмулировал выход из строя этой ноды. Либо же, как я сказал, второй вариант, да, это удалить контейнер. Но из предыдущего видео вы уже знаете, что это у нас таски, это не контейнер. И чтобы получить контейнер, я, допустим, на worker ноде пишу docker ps и вижу здесь уже действительно контейнер. И я могу написать docker rm force и пишу имя контейнера. Но так как уже таски пересоздались, сейчас все у меня нормально, я это выполнять не буду. И, конечно же, я должен был выполнить это на VM8, да? То есть, если мы делаем docker rm, удаляем контейнер вручную, мы удаляем его на той ноде, где, соответственно, этих контейнеров больше. То есть, если у меня на VM4 два контейнера, два таска,
Я бы зашел на VM4 и удалил, допустим, VM3, и он создался бы здесь. Теперь давайте рассмотрим с вами, что произойдет, если умрет менеджер. Ну, также еще и лидер, да? И спойлер, в такой реализации, когда у меня всего лишь два менеджера, все закончится очень плохо. Допустим, я вырублю VM4, который у меня также сейчас является лидером. Все, он в дауне, как бы один менеджер у нас живой, да? То есть нет же такой ситуации, что у нас два менеджера умерло. Понятно, таски там пересоздадутся, это уже нам не интересно, мы уже это знаем. Но дело в том, что, зайдя на этот менеджер, управлять им я не смогу. Управлять кластером я не смогу. Хотя менеджер все еще у меня один есть. То есть пройдет следующее. Я зайду на этот менеджер, попробую выполнить docker node ls и увижу ошибку. На самом деле неважно, выключу я сейчас VM4 либо же VM8. Так как у меня всего лишь два менеджера и активным останется один, я всегда буду получать вот эту ошибку. Давайте я сейчас это продемонстрирую и выключу тот же VM8. Сейчас я выведу docker node ls. Вот, лидер у меня сейчас VM4. Я просто выключу VM8. То есть у меня один менеджер, который до этого являлся лидером, в кластере также останется. Так, вот, Swarm уже заметил, что этот менеджер недоступен. Сейчас пройдет 10-15 секунд, и он уже решит полностью, что эта нода недоступна. Да, собственно, она недоступна, и теперь я не могу управлять кластером вообще, потому что Swarm не может выбрать лидера. Хотя нода, которая осталась, до этого у меня была лидером. Но я все же получаю ошибку. И почему я ее теперь получаю? Дело в том, что лидер выбирается по следующей формуле. Это общее количество менеджеров, сейчас же в моем случае это 2, да? 2 делится на цифру 2. И здесь получается 1. Как будто нормально, да? Но нет, формула продолжается, где еще прибавляется 1. Соответственно, даже в моем случае сейчас это уже 2. То есть 2 рабочих менеджера должно быть в кластере, чтобы выбрать лидера. В моем же случае сейчас один рабочий. Соответственно, лидер не выбирается. То есть, чтобы это работало, мне нужно было здесь 3 менеджера. В таком случае, когда бы я потерял VM4, у меня бы осталось 2 рабочих менеджера, и они бы между собой выбрали бы, собственно, лидера. И моим решением будет сейчас это вернуть VM4 назад. Будет у меня снова 2 менеджера. И потом повысить VM9 до менеджера. То есть сделать, как положено, минимум 3 менеджера в кластере. Так, все, отлично. Мой менеджер второй вернулся, и теперь, видите, я могу выполнять команды. И как я теперь сказал, чтобы у меня была возможность потерять хотя бы один менеджер и при этом иметь возможность управлять кластером, я должен иметь минимум 3 менеджера. Соответственно, я сейчас пишу команду, которая повысит моего воркера последнего VM9 до менеджера. Для этого я могу воспользоваться командой docker node promote и пишу имя ноды. Теперь эта нода стала у меня менеджером. Все, отлично. 3 менеджера в кластере, и это у меня лидер. И сейчас я выключу лидера. В таком случае, понятное дело, таск пересоздаться, тут ничего нового уже для нас, но выберется новый лидер. Так как я говорил, да, формула предыдущая говорила, что в таком случае у меня должно быть 2 минимум менеджера, чтобы выбрать лидера. Они уже с собой разобрались, да? То есть 2 из 2, все ровно. И, ну, не факт, что в моем случае лидером станет VM8, возможно, будет VM9. Это уже они как между собой сами договорятся. Ну и, собственно, выключаю VM4. И вот я вижу, что теперь одна нода, которая была лидером, теперь unreachable. Статус пока unknown. Сейчас чуть-чуть подождем. Кстати, звездочка говорит нам о том, на какой ноде мы сейчас, собственно, выполняем команды. Так, все, мы видим, что теперь это down, и у нас новый лидер. Это у нас VM9. То есть минимум 3 воркера в кластере, рабочая тема, и мы можем также продолжать работать с кластером. Допустим, docker сервис. Так, давайте в итоге. Воркер нода у меня упала, все переехал, понятно. Воркер вернулся
ничего автоматически назад не вернулось, то есть таски не вернулись, для этого нужно сделать ребаланс вручную. Менеджер упал, не лидер. Реплики переезжают. Также я хочу сказать, что все продолжает работать. То есть таски, они также пересоздались. Просто я не мог управлять кластером. Лидер упал, выбрался новый, но произошло это только когда я увеличил количество менеджеров до 3. С двумя менеджерами так не сработает. С двумя менеджерами, если упал менеджер, то управление кластером будет недоступно. И лидер, соответственно, не выберется.